Друзья, здравствуйте! Я принимаю клеточное питание. Живу теперь без боли. Колени не болят, суставы не болят, давления нет. Аллергические кашли, которые меня мучили многие годы, они ушли. Я себя прекрасно чувствую. Гастрита нет, изжоги нет. Идет омоложение. Я за 6 месяцев сбросила 12 килограмм. За эти 6 месяцев клеточное питание я омолодилась на 15 лет. Клеточное питание – это источник здоровья, это источник молодости. Всем рекомендую. Хочешь так? Пиши, помогу.